Were you trying to get crazy innocent? Pagkilong, loko. Что надо? Шоколада, блин! Где деньги, Богдан? Иди сюда! Сука, Где деньги, Богдан, а? Какие деньги? Где деньги, Богдан? Пошел-ка ты Скажи, где мои деньги, Богдан? Какие деньги? Какие деньги? Это ты у меня занял, сука. О, да, это... Какая прекрасная весть. Ладно, хорошо. А теперь скажи, где мои деньги? Еще раз скажи, какие деньги? Какие деньги? Кажется, начинаю что-то припоминать. Да? Да. И где они? Ну, не вспомню. Не вспомню. Ну ты животное, конечно. Дай-ка. О. Вспоминаю, кажется. Сейчас, подожди, поищу. О. А вот они. Ты занял у меня деньги, а теперь, сука, не хочешь отдавать? Где они, Богдан? Да. А я не знаю, это же твои деньги. Гнида! Нас! Хочешь узнать, где деньги? Где они? Хочешь узнать, да? Давай, где они? Да. Ну вот там вот. Там, да? Да. Приветик, дружок-пирожок. Как настроение? Охуенно. Пушка. Вот и крендель. Разворачивайся. Разворачивайся, нормально. Я никуда не тороплюсь. Ой. Гнида! Это 3 патрона. У меня 2. А головы у нас всего 2. Чё, блин? Паскудник, блядь. Пошел на... Алло? Мистер Вульф? Надо решить проблему.